Ох, устал я вверх шагать. Надо ягодку сживать. Ягоду одну глотал, как надутый мяч я стал. С горки вниз я поскакал и в пещеру залетал. Монстр в пещере то и храпел, на него я налетел. Кто посмел сюда входить? Кто посмел меня будить? Так от монстра удирал, что вдруг ягоду глотал. Ягода в меня попала, меня тоже надувало. С горы вниз я покатился и у монстра очутился. Диво дивное случилось, еда сама ко мне явилась. Хватит тут лежать, валяться, нам пора с тобой спасаться. Погодите, не спешите, от меня не уходите. Воздух силой выдуваю, по пещере я летаю. Как кузнечики скакали, из пещеры мы удрали. Птичка монстра испугалась, а нам перышко досталось. Сунем перышко под нос, мощный чих тебя унес. Тоже сильно я чихаю и от монстра убегаю. На вершину мы взлетели, ягоду другую съели. Ягодки в нас оказались, с орком сразу мы сдувались. Монстру ягоду впихнули и его как шар надули. Мир прекрасен, словно пицца. Можно есть и веселиться. Мимо вы не проходите, пиццу нашу закажите. Вот, меню вы изучайте, себе пиццу выбирайте. Начинаю представление, вкусной пиццы составление. Вау! Мое шоу не удалось, на вин тесто намоталось. Я так сильно закружил, все продукты раздавил. С лица тесто отлепил, что же я тут натворил? Стойте тут, не уходите. Будет пицца, подождите. Миску Сорео хватаю, их на пиццу я кидаю. Приятного аппетита. Нет, оно не получилось. Все печенье отвалилось. Чтобы пиццу мне создать, патефон пора достать. Сюда тесто помещаю, в рупор Орео сгружаю. Орео в узор сложилось, все красиво получилось. Тесто новое вращаю, фрукты сверху засыпаю. С печеньем пиццу вынимаю, с фруктами я в печь пихаю. Хватит вам двоим грустить, пора пиццу оценить. Гости ели, веселились, пиццы новые лепились. Пиццы просто загляденье, а на вкус, ну, объеденье. Рад, что вкусно накормил. Ой, сам я в пиццу угодил. Кто в коробках поскакал? Это мы! Ты нас узнал? Крышка ящика открылась, и корзинка появилась. Указатель вылетал, меня в ящик он убрал. Ящик, ой, он открывался, милый шарик появлялся. Но милашки вылетали, комнату всю заполняли. С вопросом ящик я открыла, монстра в нем я разбудила. Я на монстра накричала, криком злюку напугала. От милашек я бежал, ящика малыш кричал. Крышку руки открывали, с неба ящики упали. Первый ящик открываю, привидение выпускаю. Второй ящик не пустует, кукуруза в нем танцует. Смайлы вот. Попыт сова. Идет кругом голова. Рулета запах расползался, малыш на запах выбирался. Пока я рулет жевал, прости, ящик начинал. Большой ящик сам открылся, монстр кубический явился. Монстр почти нас догоняет. Героев лапой всех сминает.
Я к коробке подбежала, баскетбольный мяч достала. Пол мечами устелился, на мечах монстр покатился. Фух, избавились от монстра. Весна, солнце припекает, сакура вот зацветает. Люблю вишенки жевать, косточки на пол плевать. Очень кушать хочется. Попрошайка, прочь ступай, косточку ты получай. Не судьба мне подкрепиться, голодным буду спать ложиться. Утро снова вот настало, вишенка тут прорастала. И ты попей росточек. Вот так ветер задувает, он росточек поломает. Камень из земли поднял, чтоб от ветра защищал. С ветром ветки нападают, их мой меч все отбивает. Я кружил и ветки бил, и росточек сохранил. Снег идти вдруг начинает, мой росточек замерзает. Буду на росток дышать, обнимать и согревать. Ночь прошла, день начинался. Где же я вдруг оказался? Чудо чудное настало, сакура вдруг зацветала. Я в саду хочу гулять, красоту понаблюдать. Ход тебе не разрешаю, косточку вот возвращаю. Коробки с папой я тащила, но одну я уронила. Эй, не нужно унывать, смогу коробку я поднять. Хвост коту я отдавил, все коробки уронил. Пирамидка развалилась, на львицу краска вся пролилась. Быстро в ванну мы помчали, краску мылом мы смывали. Терли, терли, намывали, но лицо не отмывали. Никого, чтоб не пугать, в коробке буду я гулять. Я коробку не снимаю, с ней я в школу выезжаю. С львицы весело смеялись, так до школы мы добрались. Бутер в рот мне не влезает, рот коробка закрывает. Ох, и львица, ох, смешная, краски вся она цветная. Фото буду делать я, становитесь в ряд, друзья. Коробку с головы снимай, с друзьями фото забирай. Львица в краске не смеялась и печальная осталась. Мы сейчас это исправим, это всем сейчас добавим. Львицу дружно поддержали и себя разрисовали. Львица с нами улыбалась, только Хрюшка не смеялась. Что же в мире вдруг случилось? Столько зомби появилось! Утро классное настало! Стая зомби к нам примчала! Нет, не стану убегать! Зомби буду обхитрять! Пусть немного пошагают, и меня так не поймают! На катке я раскаталась, с толпой зомби повстречалась. С горы зомби в снег свалился, комом снега вниз катился. В сторону я отъезжала, комом зомби всех сбивала. Язык зомби показал, убегал и вдруг упал. Меня зомби не хватали, мимо меня прошагали. На обман зомби попались. Все за фото льва погнались. Вот такие вот дела. Меня сестренка тут спасла. Я уж с падки собирался. Зомби мне в окно стучался. Ночь пришла, и все устали. Даже зомби засыпали. Новый день опять настал. На пробежку я помчал. Зомби плохо ночью спали и за мной не успевали. Зря тот зомби там шагает. Фокус мой сейчас узнает. Начал к зомби я звонить, он со мной стал говорить. Крестик зомби наступал, я же кнопку нажимал. Зомби очень удивился, когда сюрприз мой приземлился. Он подарок оценил, мне спасибо говорил. Мы по Лондону гуляли и лошадку повстречали. На лошадку я упала. Ой,
Куда она помчала? Полицейский, не зевай! Мою малышку догоняй! Мы почти ее догнали! Мост поднялся, мы упали! Шерлок Кот, нам помогите! Мне малышку вы верните! Я их след найду сейчас! Все я сделаю для вас! И куда же нам свернуть? След коня укажет путь! На свете точно знают, что коты ведь не летают. Ох, не зря тут зависал. Я малышку увидал. Я пол Лондона прошла, и тебя я тут нашла. Я пол Лондона прошел, и тебя мой конь нашел. Мне спасибо, хоть скажите, и меня скорее снимите. Эй, курсанты, выходите! Ой-ой-ой, меня ловите! Все наружу выбегали, а меня не поднимали. Хватит вам с меня смеяться! Смирно всем! Всем подравняться! Нельзя в платье здесь гулять! Нужно форму надевать! Ты в автобус забегай! Скорей форму надевай! Форма это мне мешает! Везде тело натирает! В форме не хочу ходить. Люблю платья я носить. Раз, два, три, четыре, пять. По грязи идет отряд. Лужи я не испугаюсь. В лужу смело отправляюсь. Только в лужу я ступила. Всю меня грязь облепила. С лужей раз и распрощались. Заросли тут повстречались. Кусты, ветки уберите. Мое платье отпустите. Только ветки отпустили, шишки меня завалили. Отдых не люблю такой, я хочу скорей домой. В лес кто платье надевает, плохо тем в лесу бывает. Отряд, мигом разбегайся, от злых мух скорей спасайся. Зелень формы помогает, среди листвы всех укрывает. Мухи рядом пролетают, нас в траве не замечают. Платье мухи увидали, на меня все налетали. Со всех ног я удирала, вновь в автобус прибежала. Платье трудно быть в лесу, форма тоже мне к лицу. Форму снова одевалась, мимо мух своим прокралась. Классно лампочки мигают, танцевать всех приглашают. Танец мой смешной, хороший, хоть на вашей не похожий. Вот так Венда и учудила, своим танцем рассмешила. Ты танцуешь просто класс, танец твой меня потряс. Пока танцы продолжались, мы как Венсдей наряжались. Будет принц сейчас моим, не станцуешь рядом с ним. Принца все мы окружили, Венсдей прочь мы оттеснили. Платья все в глазах сливались. С Венсдей вдруг мы потерялись. Принцу ты не подходи, с танцев вовсе уходи. Надо всех их напугать, руку к ним сейчас послать. Вещь бежит, но страха нет. Руку я пущу в ответ. Вещь приказ не выполняла, за другой рукой помчала. Неудача. Как мне быть? Как мне к принцу подступить? Чтобы к принцу подобраться, нужно снова выделяться. В магазин я побежала, я цветной и яркой стала. Прошу всех меня простить, к Венсдей должен я спешить. Наконец тебя нашел. Ох, и долго же ты шел.